Добрые мои пожелания всем, кто смотрит этот урок. Мы сейчас продолжим изучение WordPress. Рассмотрим, каким образом можно внести фотографии в текст. Предположим, у вас есть уже приготовленная запись. Если кто не знает, как это сделать, посмотрите предыдущий урок. И таким образом, чтобы разместить фото, мы должны курсор в тексте выбрать то место, куда мы хотим поставить наше фото. Ну, предположим, сверху, да. Жмем вот на это небольшое окошечко «Добавить медиафайл». Появляется следующее окно. Здесь уже много фотографий в медиафайле. Мы рассмотрим, как нужно это сделать с компьютера. Идем в раздел «Загрузить файлы». Выбираем «Выберите файлы». И далее, предположим, мы возьмем любой наш текст, в смысле любой рисунок, и этот рисунок загружаем на сайт. Нужно будет посмотреть параметры вашей фотографии. В данном случае можно их отредактировать. Скажем, я хочу сократить до 500 мегапикселов по ширине. Это у нас по высоте 724. Жмем на кнопку «Редактировать». Справа вы видите раздел «Масштабировать». Выбираем 500 мегапикселов по ширине. И справа вас он автоматом здесь подведет к тому, что надо. Жмем на кнопку «Масштабировать». Итак, у нас размер тот, который нам нужен. Идем назад. Внизу видите кнопочка «Назад». Жмем на эту кнопку. И теперь мы должны прописать название фотографии обязательно. Дело в том, что поисковики будут выходить на ваш сайт с помощью ваших медиафайлов тоже. Ну, предположим, это у нас рисунок художника Топоева. Предположим. Ну, я тут продублирую, хотя, конечно, надо сделать описание, прописать о рисунке. Чем больше информации, тем лучше. Ну и в настройках отображения файла мы произведем небольшие такие настроечки. Ну, допустим, мы фотографии будем размещать слева. Ссылок у нас никаких не будет. Ну и полный размер мы вставим в запись. Жмем на кнопку «Вставить в запись». Таким образом, наша запись слева, а текст теперь у нас справа. Вы видите. Также мы подчеркиваем в разделе рубрики, что у нас этот текст относится к WordPress, предположим, да. Ну и в метках можем написать имя художника, имя автора вашей фотографии. Жмем «Добавить». Далее обновляем обязательно наш пост. После обновления мы должны просмотреть изменения. Жмем на эту кнопку. И вот мы теперь видим наш пост размещен таким образом. Фотография у нас слева, текст справа. И тут есть небольшое описание, рисунок Алексея Топоева. С вами был Сибдайтом. До следующих уроков. Спасибо за внимание.